Приветствую всех на своем канале «Занятия для души. Вязание» с Натальей Волковой. Отдельный привет хочу передать спонсорам моего канала, а также донатам группы ВКонтакте. Мне очень приятно, что вы решили поддержать мое творчество. Итак, сегодня я вам хочу показать и рассказать, каким образом я выполняю узор. Несложный узор, на который меня достаточно часто выручают. Я его использую во многих своих изделиях. Например, когда мне нужно красиво, хорошо оформить низ, там, предположим, изделия или даже горловину изделия. И при этом я не хочу вязать резиночку. Ну, мне не нужно, например, по своему дизайну, чтобы изделие внизу, оно как бы было собрано. Поэтому в таких ситуациях я часто использую вот такой вот узор. Он просто идет прямой, не собирает внизу изделие. И далее, провязав вот эту вот небольшую сравнительно планочку, я начинаю вязать уже непосредственно следующий узор, которым я буду выполнять это изделие. Чуть позже я вам покажу именно, что это я связала. Также я планирую подготовить по этому изделию несколько видео-МК основных узоров, чтобы вы также могли при желании потом выполнить вот эту вот работу. Кто не подписан, то подписывайтесь на канал. Также у меня есть группа ВКонтакте, страничка ВКонтакте и Дзен. Ссылочки я обязательно оставлю в описании к данному видео. Итак, для начала первое, что необходимо вам будет сделать, это сделать набор петель. При этом количество петель должно быть кратное 2. Итак, я набрала 20 петель обычным абсолютно способом. И провязываю первый ряд все петли лицевые. Итак, вот я довязала до конца ряда все петли лицевые, кромочную последнюю петлю я обычно провязываю изнаночной. Поворачиваем работу и вяжем следующий изнаночный ряд. Также все петли лицевые до конца ряда. Итак, я довязала до конца ряда второй изнаночный ряд и провязываю последнюю петлю кромочную изнаночной. Поворачиваем работу и вяжем следующие 2 ряда аналогично первым 2 рядам, то есть провязывая все петли лицевые. То есть это получается 3-й ряд, я провязываю все петли лицевые. Так вот я довязала, получается 3-й ряд, все петли лицевые. Поворачиваю работу и вяжу следующий 4-й ряд, также все петли лицевые. Итак, вот я провязала 4 ряда, поворачиваем работу, и мы получаем, что при выходе на 5-й ряд у нас как бы выполнена первая часть узора, это 4 ряда платочной вязкой, то есть все петли провязаны лицевые. Далее я вяжу следующий 5-й ряд, до конца ряда провязывая также все петли лицевые. Так, я с вами довязала 5-й ряд, все петли лицевые, поворачиваем работу и далее я вяжу следующий 6-й ряд, с него уже начинаются небольшие изменения, то есть до конца ряда я провязываю абсолютно все петли изнаночные. Итак, напоминаю, что это мы с вами вяжем 6-й ряд, все петли изнаночные. Вот я довязала 6-й ряд, поворачиваем работу и вяжем следующий 7-й ряд, то есть вот таким вот образом выглядит полотно. Я снимаю первую кромочную петлю, делаю 1 накид, следующие 2 петли провязываю 2 вместе лицевой с наклоном влево. Далее опять же делаю 1 накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, 2 вместе лицевой. То есть в принципе ничего сложного. По такому принципу я довязываю до конца ряда. Так вот, я довязала практически до конца ряда, делаю последний накид и 2 последние петельки провязываю 2 вместе лицевой с наклоном влево. 1 кромочная изнаночная
И далее поворачиваем работу и провязываем следующий, это получается 8 ряд, все петли изнаночные. Причем все петли я провязываю, даже накид в том числе провязываю все изнаночными петлями. По такому принципу довязываем до конца ряда. Итак, вот мы с вами провязали, получается, 8 ряд, это изнаночная сторона. Поворачиваем работу, вот таким вот образом все выглядит. И далее мы вяжем следующий 9 ряд. Снимаю первую кромочную петлю. И далее все петли до конца ряда я провязываю лицевыми. Так, вот с вами мы провязали, получается, 9 ряд, все петли лицевые. Поворачиваем работу и вяжем 10 ряд, также все петли лицевые. То есть, как вы видите, узор он не сложный. Для многих вязальщиц с опытом вообще, возможно, данный видео МК он будет не особо интересным. Но есть категория вязальщиц, у которых не очень большой опыт вязания, и поэтому им тяжело ориентироваться просто на фото узора. И я надеюсь, что для таких вязальщиц именно этот видео МК будет и полезным. Итак, вот я провязала, получается, 10 ряд, все петли изнаночные. И далее для завершения именно этого узора необходимо провязать следующие 2 ряда. Это получается 11 и 12 ряд, также все петли лицевые. Итак, я провязала еще следующие 2 ряда, все петли лицевые. Таким образом у нас получилось, что в начале узора и в конце узора идет по 4 ряда обычной платочной вязкой, а посередине вот такой вот совсем несложный ажур. Далее я уже смотрю по ситуации, то есть смотря какой следующий будет у меня идти узор на изделии. Иногда целесообразно следующие 2 ряда провязать чулочной вязкой, то есть это получается 13 ряд лицевыми петлями, 14 ряд изнаночными петлями. И только после этого уже переходить на основной узор. То есть все зависит от того, что вы и как там дальше будете вязать. То есть вот в данной ситуации, как я вам и сказала, то есть после вот оформления низа изделия я провязала еще 2 ряда, получается, это 13 ряд лицевыми петлями, 14 ряд изнаночными петлями. И после этого пошла выполнять основной узор именно на своем изделии. Но иногда можно, в принципе, начать выполнять основной узор уже сразу после вот такой вот планочки. Итак, как вы сами убедились, данный вариант обвязки низа изделия, например, он несложный, вяжется легко, раппорт узора в высоту получается буквально 12 рядов. Очень надеюсь, что данный видео МК для вас был интересным и полезным. Напоминаю, что в конце этого видео я оставлю фото других своих работ, на которые вы сможете найти бесплатное видео МК у меня на канале. Также буду рада видеть вас, подписчиках, у себя на YouTube-канале, в Дзен, в группе ВКонтакте, или добавляйтесь в друзья ВКонтакте. Ссылочки я обязательно оставлю в описании к данному видео. Итак, кому понравилось видео, ставим лайк. До новых встреч!